Какие проводки я использую при ловле на стик? Это самая классика, которая заставит жадно атаковать жереха и не только. Первое, с которой я всегда начинаю, это привычное равномерное, в среднем быстром темпе. Можно добавлять ускорение и замедление. Вторая– stop and go. Если не работает равномерка, добавляй секундные паузы, каждые 10-15 оборотов катушки. Капризному жереху это нравится. Третье– с добавлением твичинга. 2-3 коротких рывка без пауз. Это провокация, злитого на самые жесткие поклевки. Как итог, чередуя эти проводки в сочетании с проверенным стиком, всегда можно рассчитывать на результат.